Until we fail, I know. Дняк сьогодні, Ріфкірить, як бачите, нема нікого. Так що всім дякую, хто був. Залягом рубатися, хотіли. Ну, ну особо ніде ситуація така, що хто пише, хто чекає на гонки. Взагалі взагалі контент не гаражний. Ну от як в наш час збиратися і щось знімати. Максимум от, от дуристика, я її так назву. В дербі у нас немає бажаючих. Один я, так що стовп, ну хіба що на стовп намотати, Це я можу, але ну. Машина не для цього. Хоча <гум> покрутився. Сейчас на нього побалакаємо, а тут босі гор. Ну а я що? Хочу показати давлення масла. я там збирав, <гум> були проблеми. Заведено з знімають на холостом. Це після, ну скажімо так, заїзду. короче давление я починил фильтр мант вам допомогу ну и малюем пятаки зараз продолжим Вічний конфлікт великих мастеров. Ну, короте, по итогу, Того втора не робота, в мене машина не тягне. Ну, все, як знаєте, як зазвичай буває. Поэтому, з моїми опілями я думав прикро. Та ні, то не прикро, ось де прикро. Ну, Тим не мене, зараз роздамо гонок. Хотів потягатися за Олегом, але сумнительно, скажімо так, є Сльоха на сімрті, там мотор повеселіє. Но нема де. Короте, ні дороги. ни Ні машин, ничего, так что контент будет интересный, не про что. Ты тут нарисовался, <laughs> друг мой сердечный, этот. Расскажи про семерку. Ну, Ты пошли. вроде вроде ж собрался, да, к сезону готов. У нас суплёха, как бы, постоянно, ну, постоянно занимается своим усовершенствованием данного экземпляра. Все уже знают, все уже слышали нулевый фильтр много, много, много раз, да, о том, что що... На двух карбюраторах, семерка, 1.7. Вот. Но вот тут большой плюс в том, что тут поменял я распредвал с того года. Да. Сделал воздухозаборничек такой импровизированный для холодного впуска. Вот. И зажигание доработал свое, потому что у меня больше 10 градусов я не мог накрутить угол, соответственно... Мощности не Да, нету мощности. Тут и так степень небольшая. Плюс распредвал 308 фаза, 12,1 подъем, 3 мм перекрытия. Это ну, для детонации. Тут можно угол вообще делать 20. Если не будет детонации, то можно ездить. Так может этот, Леха, ну, с цифры цифрами, уже покажем. Это прям ходу пару пятаков намалювать, ну чисто. Так а такие я не намалюю, так проехаться чуть-чуть, разогнать, посмотреть, как она разгоняется. Короче, ты ждешь весны по прямой. Да, весны, да потому что... У меня же ну, есть калибра на заднем приводе. Замерить? Да, а ну, да. Ну тут по там. Не, по там нет, однозначно. я только что проезжал, я мост оторву свой. А он так прыгает, так машина ну, нестабильно себя ведет, не хочу. Ну да, да, она сейчас не Жалко, жалко. А ну там потом может, не ну сейчас проехаться как, как, как... ну завести как работает, давай, чтобы так ну, послушать, как грудит. Выхлоп, да, тут сразу чуть-чуть не так. Так я чувствую, что Калинвал выл этот пришел в урод, это для восемнадцатого центра. Так офигеть! Скикивать сечкой, она прям уж. слышно, что она там брым-брым-брым, как когда бензиновую выключаю, вот я только что переключал на бензину, вот бензиновая она все 8 выкручивает. Охренеть. Бензин. Обороты, конечно, прям аж страшно. Не то, что, блин. Не, ну тут же сейчас и холодный воздух, видишь, и вал, и зажигание. Сейчас стоит угол 16 градусов То есть 16 это как бы больше октан корректор больше не добавляет. Больше не, нет возможности. Угу. Я там шкив доработал немножко, но я еще пока его не ставил. На один зуб раньше срезанный. Знаете вот этот демпферный шкив и в нем там есть три зуба. Да, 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 И я один зуб спилял, а другой наварил. То есть я сделал получается, да, раньше сделал. Но я пока его не ставил. Пока вроде ну, может, А, редко. ну, типа нулевое зажигание тебе не надо и ты сместил всю полку. Ну, типа, допустим, чтоб... допустим по октам корректору 6 градусов, а на самом деле там 12. 12. Плюс там ну, на срез зуба. 12 градусов, да, да. Ну, ну, тоже не 6 неплохо. градусов Вот, я как бы этот шкив думал поставить, но пока времени ну а so, так, в принципе, катаюсь. Ну тоді что, будем ждать весны, да? Замеряемся. <ред> Замеряться <Ontario> я как раз и планирую как можно быстрее. Я предлагаю дерби. Да, Олег, пошли до Олега. Все упирается. Так, вот он... требует жертв. Да, вот, тут, по-моему, одни жертвы сейчас стоять. Что, в дерби заедем? разочек, не? Такий классный anyway. гонок. <simple> <с centres> ну, где можно этот именно? Притереться? Да, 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 да. Не, я не знаю, не готов. Хотел варить, красить. Не, не. Я сейчас это... Мне же двери надо, хотя бы, чтобы цели открыть. Ну, то что, я не знаю. Парный, да, хотя бы этот. Парный заезд. Сейчас траекторию нарисуем. Резину сликовую поставим. А что случилось? Трава по диску чи пробив? Да непонятно, или разорвал где-то. Разорвал бы, наверное, или по диску где-то. Ну да. Так, Все-таки подвернуло. Так. Може, Может, а внутри не удара может внутри жах. А сейчас снимем, будет видеть. А ты опять колесо у нас с гайками в той стороны не прикутил? Нет, я там крат стал. Да. <рес> Ох уж эти подъебки. Под <рес> так, ну що, сейчас меняем колесо и сделаем парнем заезд, скорее всего. Доганялки. Ty stajesz po centrum, drug, to ja po na kampusie, no. Спасибо, хто був народу двіж, клас, Так що не пишіть мені, пожалуйста, типа коли там, що там. ну Нема нікого. Сейчас, зараз не такі часи війна. Ну, коротше, ви все зрозуміли, що в будь-якому випадку дякую. А ми в Олега запитаємо: да, що по сім'єрці, Мені самому інтересно, відоси давно були. З останнього ролика, кстати, що на моєму каналі, ну, нічого не змінилось. Ну, крім того, що прихватив Карло і то просто накинув. Я так понимаю, это работа, а ты занят. Бы -бы Была время, да? работа, да, а потом приболел. приболело uh -huh. Приболел и сейчас вроде бы там люди намечали себя приехать. Если не приедут, буду продолжать делать. Самое, знаешь, самое интересное, ну я человек прямый, вот я там, да, пишу, шу, типа херня, но ну, я считаю, это все ну, дебилизм, заниматься сгоревшей машиной, но ну, сам эффект, вот В6 на турбе, на вжигу заткнуть, это я думаю, ну каждый. Просто, что ты взял заготовку, которая будет строиться ну, вечность. Вот ну, я Кузов уже все переварил, только внешка, крылья приварить, ну и все. Может, есть какие-то надежды, что ты скажешь, я его буквально там за месяц а, На металл сдам, да. да не, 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 ну просто, когда будет мотор хоть проверять? Мне интересно, как ты запхнешь ваше... ну, ну вот сейчас поедем, в Ниву закинем мотор. Если он, Леша, э, скажет, я готов, чтобы засрали мне кузов, о, багажник. Вот сейчас поедем мотор сюда. Ну да, я как раз в чистом, да. рабочем. Но да. зато процесс, я так понимаю, сдвинется тебя быстрее. не ну да? я хоть с мотором пойму, что с ним. Потому что мотор это так вот. Он мне достался, никто не знает, что с ним. Его привезли на металлоприемку и поставили в сторону с виду полукомплектные. Ну так, бошки и форсунки. Есть, а ремни такой все. Я знаю, сейчас вместо хейтера полтора года варил машину, потом еще полтора года мотор собирал. <laughs> Походу может затянуться песня надолго, да, я так понимаю. Я просто так спешил калибру собрать, да, вот я вроде собрал на заднем приводе и она? Нема тишина просто, потому что что? Потому что у меня жига сейчас. Поэтому очень интересно насчет вот В6. Я ставлю и ставки, что либо ты с кузовом будет проблема, ты просто не, не его, физически не ты будет. его не, воткнешь. Не. туда. Да. Нет, че? Ну, вот туда есть проекты, есть и... Да вот насколько ты уверен, что ты возьмешь в Ашась и запхнешь в этот кузов? Да легко. Прямо... туннель переваривается и влазит. Он же не принял длине... По головам, он... по коллекторам, он... вот этого ты уверен, что это все. Своем... Нет, главный вопрос, куда бы турбина, вот разместилась и все. Просто подкапотка маленькая. Как бы... Ре ресивер у него компактный, сверху маленький. Максимально буду вниз нырять его, чтобы он с капота не торчал мотор. Все. Короче, То есть... ты, ты уверен в своих как бы, действиях, да? Ты он. что ты запланировал, он. что ты прям. Две коробки, вот опельские Попереду. тут. Одна еще в яме лежит, там вроде как вся рабочая, только нету выжимного вот этого, знаешь, вот гидравлического. Ну, есть же на тросе, а есть на ну, гидравлике. Ну, у меня все коробки под гидравлику. Я про то, что, ну, типа, цей проект, знаешь, не в обиду, ничего, ну, просто ты начнешь собирать. По-моему, у тебя BMW на шестнаре была, да? Вот не, людей. уже там дизель родной мотор стоит. ну, сравняй, я что вот снял, вот в яме лежит. Обидно буду, за копить. те, что я вот, наверное, ну вот от всей души. Интересно, да. Но ну, все, что ты не визьмишься, ну ну, почему браться за те, что ты не в твоих силах і Да давай наша, так, Hyundai собрал, покрасил. Ну, ты сказал, я на, на ходу, ходу машина я ездит. На... Гонка твоя была с тобой. Ты сказал, я покажу, как передний привод должен ездить. Я тогда приехал, понятно, что воды не шесть. Мне надо заднюю включить Догонки... и задом с тобой гонять. Да? Догон... До гонки не дошло. Сейчас это взял. Туртуройку собрал. Гонка с Андреем с Лешей была, была. Может... проект законченный, законченный. Не турбика. Опять не, не законченный. ничего. Вот, вот, наверное... Турбика собрал, с Лешей гонка была, с Андреем была. Андрея сдернули в последние. Путь Сдернули, сдернули. Последний путь дернул. Ну где, где не так? Франкенштейна поварил, покрасил, засунул мотор полностью перебранный. Да, немножко пошло не по плану. Мотор вытянул я. Э, перед продажей я поставил в тройку. Так машина была вся на ходу. Ну, або мы не внимательнее, або он ну... не по плану. Потому что ну, начало одно, а заканчивается, непонятно. Вот я же показывал. Так, подожди секундочку франкенштейна что еще продано? нет для франкенштейна лежит мотор 1.8 я, я в курсе я хочу да. собрать Одна атмосферная красивая канальная машина именно Атма другой турбик именно 8 клоп дальше вы все знаете что с ним будет но для других будет потом сюрприз Тут внезапно. Ну, вот так. Хорошо, давай про цифры. Вот, например, ты сам... я в калибру планировал, ну, типа, максимум полгода, потому что он у меня нахер на два месяца. Я забрал машину и выехал на заднем приводе. Ну, типа, проект за два месяца собрался. то есть хоть, хоть какие то сколько нам, сука, ждать или отписаться, я ровно через что год отписаться? зайду. Когда она будет на не из ней дальше, ну что-нибудь. Дайте время. Да, время. Ну, дайте ну, время и деньги. Да. Да. А время без сына. Время и... Просто вот вроде как бы ждешь, ролики выходят, но ну, типа восстановление кузова, ну зачем писать там V6 на турбе, самый мощный там, значит, предпосылки на интересный контент, а по, по факту, вот не в обиду, дерьмо точно такое, как у меня. Якась техничка, якась ну, херня. извини, я первый был с этим дерьмом, а ты только повторяешь, получается. Ну просто название, знаешь, Я имею в виду, что Олежке надо просто время, время. Это очень ну, ресурс, время. которого не хватает никогда времени. Если было больше времени, было больше здоровья, было больше денег, уже вы их. А, по-моему, время есть. Наверное, сейчас есть время. Да, никуда не ездим, не работает. да ничего. Сейчас в стране Но... так Такая задница, что только Зимой только топи печку, да, чтобы тут в холоде не собирать. Много ты наделаешь. Ну я вот с 6. ну блин, ну вживую запхнуть на турбо До сих пор меня не отпускает что это провальный проект. Вот просто провальный По длине мотор становится легко, по длине. Он же трехцилиндровый, если брать его вот так три цилиндра. Раз, два, три, все раз. Все он короче, пьет. чем, чем вазовский мотор. Короче, одном ну... там алюминиевая часть. да, но ну, ну, а типа... все остальное уже надо ну, просто брызгайки подрезать. Да, нет, нет, там, там я варить не буду. Там будет балка переваренная. Или даже да. развернутая передняя. И все. Вот Ой. это, вот, наверное, знаешь, вот этих вот техничках, ну, типа, за то, что я сказал, что ну, дерьмо на самом деле не дерьмо, там интересно. Но самое интересное, это когда показывать вещи нестандартные. Вот как ты балку запхнул по 2,6 лет, а не показывать, как вот этот вот кузов восстанавливающий. И сам а который... Леша, интересно, скажи, Лёша. Мне интернет... интересно, когда машина да. восстановится. В, в интернете есть проекты V6 на Жигули. Да? да. Вот. Короче... Я тоже, коллег... когда, когда смотрел ролик, по-моему... Опелевский какой-то мотор, V6 ставили. 2,5 да? там там видосах Короче, я как той самый хейтер, знаешь, типа рассказывай, вот херня-херня, а сам сидишь жду, когда будут видосы, поэтому ждем видос про твою семерку. Ну, все равно интересно. Может, подход так и еще, ну... И... Не все сразу. Ты думаешь, вот мотор появился и прям пихая, для него у меня много чего. Я же говорю, купил я корзину, купил с диском ну... сцепления, маховиком, стартер к нему купил. Потом впускного ресивера не было. Ты мне вот шестерни типа, да, да, вот, подогнал, вот. вот. Еще высокие или короткие? Там вот, вторая. Да. То есть я потом еще купил да, еще две на другую сторону. Кожух, ремень купил. Да, БУшка, но мне хотя бы проверить, что мотор хотя бы вращается. Я его вращаю, но там, видно, клапана достают. Я не могу полный оборот. Запчасти. Ну я вот сам то еще не раз помощи а Она живу, такая вот мелочь, вот а пойди 500 да. гривен стоит, а две уже 1000 как минимум стоит. И вот пойди тоже... болт, купи вот этот длинный. Который... И вместо того чтобы писать, блять, кого ты собираешь, когда начнется дело, лучше да поможите чем -то, какой -то запчасти. Какой -то, а там, там, а там бильного... я же рассказывал, по мелочи мне, вот подушки возможно вазовские будут. Нету патрубка заднего. Придется это все что-то придумать э, заднее охлаждение да, вот да, вот это у меня есть вот. нержавейка, думаю. Вот, надо вставить 5 копеек. Есть вот я потом посмотрел, оказывается, где крышка заливное масло, там какой-то как, типа как сапу не сапуна, а что-то картерных газов отсеивать. Ну, мелочи, ну вот такое, но хотя бы промерять блок, воткнуть и я Ну вот, вот, вот сейчас этот... хочем, поедем. И я же говорю: мне вот такое, я последнюю неделю все думал, как бы его сюда. Я сам не могу, у меня спина больная. Ну да. Вот а, один. Мы тогда троем его еле спихнули с, с бычка, и бычок еще на ходу был. Вот. Я его как поставил, там покрутил, есть там ролики для отснятые, что, как он увидел, что он 3,2 литра. Короче, полчаса разговоров да. ни о чем опять ролик затянется вот. на скучном. Ну то лучше дождаться и посмотреть на канале, когда это все. Ну, хоть ты срок планируешь, ну вот за год-то, типа, собрать. Или тебе все равно, просто делай и просто. Я делаю, как и идет. Вот работы по мере нету, по... я занимаюсь. По мере поступления, типа, да. получается. Да. Но ну, нема цели, как у меня, вот прям собрать да, на заднем приводе. Никогда не получается. Вот сколько целей ставил, постоянно какие-то подводные зна камни. знаешь, когда так на самотек, то часто бывает. Вот при, не представь, вот приедет машина с покраской. Я берусь от и до. Как ты думаешь, за, за неделю ты ее, всю машину? А иногда приезжает там подварить кузов, днище. Как оно? Вот, вот тут ты знаешь. А крайне, иногда, еще, а иногда ты... еще люди приезжают, о, о пообещали-то я тебе новые крылья, привозят, блядь, дууу. Привезте, ладно, то еще отрезано ну. Да. Мы тут гонку, я думал, этот потягаться на своем 1.5 Power Shift, а у Олега второй нема, да? Ты есть круто не понимаете. то коробка все-таки сдохла. То, потому что первую я легко включаю, вторая не включаю. Короче, это древний, забыл на, на передач. первой передачу. На первую передачу. Короче, модор на второй включил. Я в свое время на второй притул. Ну, она чуть не тянет, потому я на газу, ну, честно скажу. Ну, так 8 8000 оборотов крутит Прикольно, конечно. Но, опять же, гонка. Да, вот сейчас, так а где гонка, где контент? Сейчас такое время, что даже вот это вот собраться, это уже чуть ли не, я не знаю, якихось сил, не подвиг. ну, вот душу отвел, я, я да, отвел. Я отвел ну, точно. Полиция <laughs> не приехала, настроение никому не испортила. Это да. замечательно. Ну, так что, все. Семеркой понятно, что нихера не понятно. Да через год или раньше или как -то. ну я думаю будет интересно когда я мотор тут скручу и его заведу под подкину, думаю, на, подкину да, мозги и попробую запустить я на у меня Opel есть на заднем приводе еще я как раз бы вот это вот да. у меня было плана хоть собрать а хотя бы не до турбины собрать вот ну вот да, на атмосфере да, проехаться, да, да, проехаться да. просто проехаться потом уже все его же надо разжимать мотор Там степень, оказывается, опели очень высока, высокая. важно. Висока шеснариков да. клапана ну, клапана там шещает. Да. Там 4, надо придумывать Три... плиту, проставку или поршня точить. И, Ну, что-то думать. Для справки эти поршня СВ6 используют для четырехцилиндрових турбомоторов. У них там мяса много, їх точить лужи. Так что с этим проблема. Вот в Беларуси отлично. есть проекты на да. параллель. А именно 3 да, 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 Ну, да. они проточили, у них степень получилась 9,5. А надо хотя бы или 9, чтобы было. Или да, 2, даже ниже. Или, или чуть ниже, да. Вот. Они проточили 3 мм, и, короче, все равно высокая получилась степень. Короче, интересно, семерку я честно скажу, но если так много той лишней работы и все все, ну, дивися, ну... Но... Я даже не знаю, как ты ее правильно мол, ну, объяснить. Ну, ну, слишком, блядь. Все так печально. Я ради Леши. Я ради Леши. Леша, чтобы увидел, как машина поехала. Вот это вот так вот. Все. По-другому... То есть в каждом действии скрытый смысл. Да, да и, и идет. есть слова, которые зацепляют иногда за душу. Леша, что ты сказал, когда отдавал мне машину? А ну что ты сказал а я на помогу на и ты то же самое все время тут не говоришь я не вижу ничего не интересно а, ты, ты что... мне Леша, сказала что ты так как сделал я проект лучше не сделаешь Охуенно сказал. Подписывайся. Я... Я, я прям согласен. Ты ну, не сделаешь ничего. Можно словно и не так сказал. Я, я, не а я сказал, сказал я сделаю лучше проект. Интереснее. Сейчас этот, я тут их то напишет, Тадю, Олег, въебы ты уже его стоит пиздить. <laughs> тут <laughs> оно... Не, ну я тоже считаю, что тут лучше. Тут вы видели, я подвески, каждый тут и рычаг, все вылезло пружины тоже с изменяемыми э -э... да, диски, будет электроусилитель, нормальное сиденье, с торпедой проблема, думаю, блядь. То Или есть, с восьмерки, вот там тратя сиденья, да, были хуёвые, типа, хочет сказать, нормальное сиденье. Даже с бэха стояли сидушки. Да, такой не сэм, а с обычной. ну, с какой Сама суть есть, знаешь, ярлык, наверное. Вот, когда она в Лёхе была, но я помню эту семерку, мне прям она... Ну, вот как Леха на двух карбах, я на всю жизнь запомню. Так вот и Леха на турбе, она ехала. Она не самая быстро была, но она была сделана, знаешь, в каждой мелочи. Все красиво, все. Сейчас глянь на мою живую, на твою жигу. Там почерк, ну просто. Ну, так извини, в машине сколько лет? Она 50, даже старше своей твоей. 52 моей, моя 70. 72-й год, считай. Вот, и забрались два, вот эти хочет произойти. Лёха, и, да. и, тут, и тут машина какого она года? Речь не об этом, а о том, что Просто, Просто когда там смерка... бюджеты были, да, Леха, то я бюджеты смерку, были. Я, особенно в конце, я там еще в долги залез, я где то еду собирать эту машину. Это недешево. Много мелочей, которые я покупал, недешево. Плюс то, что у меня еще что-то оставалось с восьмерки, понимаешь. Там... А тут с нуля собирается. Не, понимаю. Все. Но Поэтому там сами, думали, сами что... ништяки готовы решения по коллекторам, по всему. Да, Они да, тоже да. стоили денег и... Это было плюс-минус откат. Ну, тут, тут выбирать или делай сам, или покупай. А ты с я думаю, начинается колхоз жесткий, будет тупо колхоз. Вот эти вот струб с всякой херни, блядь, фланцы. Турбина, да, да. окалины, вот это вся эта вся дрожь, да, не улица. Это просто, знаешь, этот ответ. Начинаешь. У Андрея фарфор со свечи вылетел, а не оказывается. И кстати, как бы ты не робив хороший движок турбовый, это очень дорого, и по итогу можно его положить буквально из-за свечи. Это тоже обид. И Леха достаточно, ну, так, относительно ты быстро сделал, но ну, она выехала сразу же, ну, на был потенциал, она поехала плюс-минус очень неплохо. С этим, я думаю, мы не дождемся. Не, я согласен, с в чем согласен? Если бы ты ее восстановил как на шестнаре, просто на шестнаре, ты бы это сделал быстро, и она ну, она стоит готовый уже да. рожать и на кофте. Она уже да. ездила. Ну, в таком плане. А то, что ты хочешь показать, Ты сделать, показал, не стоит вот там, в ну, ты, Вот да. Знаешь, в чем прикол? Еще... <с <с Надо это она ты где? на, капоте или капоте Вообще Еще проблема она моя, ну, моя вообще, ну, мне ничего не показать, не рассказать. Но твоя в том, что ты постоянно рассказываешь, вот у меня, вот я, вот есть, вот... Да, а, он, а, по факту есть. глянуть глянуть ниде. Вот реально ни на что. Так, а ведь подожди. Копейка. Олег такой, что говорил, что мотор поможем привезти. Сейчас Пайк. поможем. Не, Мы в любом случае, я что же запчасти. Если у меня есть, мне не жалко, я всегда рад помочь. Но чтобы ты не считал, что знаешь, я там приехал там обосрать или еще что-то. Ну, не, так не... это и есть, я кинул палку в мой огород и говорит еще, я тебе Ну, ты так же само можешь мне сказать, как тогда я покажу, как езда передний привод. Ну, где твой передний привод? Чего ты не едешь? Ты сказал, сказать сказал, а по факту... Люди поддержали, что сказал? А что, где? я уже ли непонятно, я кинул клик, люди, два человека, о, да, интересно, этот, ведь я сказал, о, только балаболить может. Ну и все. На этом закончилось. Люди поддержали, все крикнули: давай турбу. Да, ну давай. Все. Я Два сих человека пор... сказали: я посмотрел на этот несчастный 1.6. Ну да, поедет. 48. Поедет 8 секунд. Ну и все. На этом его закончится. Потому что палец там поршня, вот такой тоненький, блин, как у, как у приора. Поэтому ты в Жигу решил так, с, с, с этим, с запасом таким, чтобы даже не пытался, да, я понимаю. Ну, типа 3-2 в любом случае, она даже на АТМО ехатиме так, ну, да, да. что заеб... На одном килограмме сразу мощность... Видео назовешь интервью с Олегом. Да. Да, так, так оно, надеюсь, и было. Ну, и покружилось неплохо, так что... Может, знаешь, кто-то ответ почув на что-то. Ну, я думаю, все и так все понимают. Но в любом случае, ждем по семерке. Движение, как я как хочу. Чай. Чайку, можно ну, чайку, чайку да, ремочку, а Сейчас чая. мы везем этот мотор. Металл. <laughs> И станет на, на турбе, да? Все, я, кстати, поехали. калибру на 3.2 моторе я доделал, пацаны там свапнули, были ну, на этом двигателе момента, там просто атма, он тащит так, что... Ну... ну, так еще бы, вот, например, мой мотор 219 лошадиных сил. Почему он ну, тащить не будет? Ну, вот, да. Да он спокойно 8 секунд будет ехать просто на атмосфере. Просто. Прощай задний мост, прощай. Там, там даже, чтобы на последнем быстрее... 0,5 бара дуй, блин, это будет неубиваемый вообще мотор. Давай тоді этот, запіхівати мотор. Поїхали. Всім спасі за перегляд. Всім удачі, швидких проектів, щоб не по опогода чого-то там установки карбюратора. Все, Все будет Україна. Ну, Україна, мир, да, Мир во всьому мире. Все по любому. Все, накружились. Всім пока.